Друзья, всем привет! Всем привет! Вы на канале о путешествиях Big Trip Vlog. А мы по-прежнему на Филиппинах, и сегодня мы вам покажем знаменитую пещеру на острове Панглау, а также несколько пляжей, на которых почти нет туристов. Друзья, мы въехали в отель, который называется Coastal View. Его видно с дороги. Это трехэтажное красивое здание. Вот оно виднеется издалека. И написано Coastal View. Примечательно, что он находится на такой тихой улочке среди деревенских домов. Где-то местами он еще достраивается, как мы видим. Но комнаты и территории потрясающие. И сегодня я познакомлю вас с этим отелем. Когда видите в отеле слово view, то это значит, что надо высоко подниматься, либо куда-то высоко ехать. В нашем случае подниматься. Спустя 3 минуты я поднялась на ресепшн. Здесь нас быстро зарегистрировали, заселили. Кстати, заселение с 2 часов дня, но нас заселили на час раньше. Здесь также есть терраса, можно перекусить, попить кофе, чай, посмотреть на эти прекрасные виды на море, на пальмы, тропическую зелень и интересную экзотическую жизнь. В отеле всего 16 номеров, поэтому неудивительно, что здесь тихо, потому что гостей не так много и номера просторные, находятся поодаль друг от друга. Некоторые номера открываются сразу к бассейну, также есть лежаки, поэтому некоторые гости могут сразу же выйти из номера купаться, а кому-то, как нам, потому что наш номер располагается здесь, необходимо будет дойти и расположиться здесь. Есть красивые инстазоны, единственное, что прошел дождик, поэтому здесь слегка влажно. Еще 2 этажа с комнатами, поднимемся повыше. Мне сказали, что сейчас застраивается 2-й бассейн, но он будет предназначен для дайверов, и его глубина составлять будет 11 метров. Сейчас вместе с вами пройдем и посмотрим. А это вот на 2-м этаже номера. Видите, у них как бы к бассейну необходимо будет спускаться. Но бассейн, конечно же, впечатляющей площади, потому что он видно, что очень большой. Кстати, есть еще выше терраса. Я до нее не дошла. То есть вот здесь у нас ресепшн, а здесь еще одна терраса. Вот здесь как раз идут строительные работы. И в скором времени мы увидим глубокий бассейн, где можно будет тренироваться дайвингу. Стоимость отеля от сезона к сезону отличается. Так как у нас сейчас самый высокий сезон, декабрь, когда очень много туристов на острове Панглау, стоимость номера за ночь составляет 4300 песо. Но при этом завтрак у нас не включен. Мы решили, что мы будем завтракать просто в каких-нибудь там кафешках красивых. Вот. Но все-таки я хочу подняться на террасу, где проходят завтраки, потому что там есть джакузи. Собственно, я уже здесь. Немножко запыхалась только подниматься. Здесь очень много столиков. Также можно здесь не только завтракать, но еще и поужинать. Также есть красивые зоны для фотографий. Отель такой, знаете, с атмосферой романтики. И чувствую, сюда приезжают молодожены, потому что здесь, видите, подсветка включается в виде сердечка вечером, как мне сказали. Ну и само джакузи, который работает с 8 утра до 8 вечера. И вот ты купаешься с таким красивым видом. Устрою вам небольшой рум-тур. Наш номер находится рядом с ресепшеном. С
сразу же заходим, и здесь есть несколько полочек для вещей. Верхняя полочка, здесь у нас рюкзаки. Можно воспользоваться сейфом, здесь расположили свой рюкзак. Комната просторная, светлая, чистая, приятные здесь вокруг запахи. Огромнейшая двухспальная кровать. Давайте проверим матрас сразу же. Ой, матрас, это просто вот какая-то отдельная категория, и в них великолепно высыпаешься. Огромный телевизор, холодильник, там уже есть различные баночки газировки, соки, вода. Это все, конечно же, за дополнительную плату. Какая именно, уточнять можно на ресепшене, либо вот здесь вот есть меню, скорее всего, там тоже есть информация. Есть кондиционер, пульт от него, пульт от телевизора. Здесь сразу же указан пароль от Wi-Fi, салфеточки удобненько лежат. В номере нельзя курить, но у нас здесь есть терраса, где мне сказали, что курить можно. Вешалка, где также можно сложить свои вещи, развесить их. Красивейшие шторы. Также здесь есть небольшая софа, где можно расположиться, так удобненько почитать книжку. Красивые бра с одной и с другой стороны. Кондиционер абсолютно новый, который работает очень тихо. Обратите внимание на вот эту интересную подсветку. Украшает эту комнату и делает ее стильной и элегантной. Пройдем на террасу. Это еще как одна целая комната. Здесь также есть софа, причем очень большая. Там есть розетки, поэтому можно сесть вообще спокойно с ноутбуком на длительное время, либо устроить себе небольшой ланч, бранч и так далее. Открываются красивейшие виды с террасы на море, пальмы, на жизнь острова Панглау. Вокруг зелень, но в то же время место тихое, разве что доносятся какие-то звуки с террасы, но в комнате этого ничего не слышно. У нас здесь произрастает интересное растение, не знаю его название, если знаете, пишите в комментариях. Кстати, вечером также можно выйти на террасу, потому что здесь есть свет и будет комфортно и удобно. Возвращаемся в нашу комнату и сейчас пройдем в душевую. Ой, здесь очень чисто, красиво. Тоже большое зеркало с подсветкой. Раковина, сантехника видно, что новая. Тапочки двух размеров, мужские, женские. Фен, новенький унитаз, гигиенический душ. Здесь у нас небольшие полотенчика для лица. И тоже тропический душ и лейка. Друзья, поднимаемся на завтрак в нашем отеле. Мы заранее заказали себе американский и китайский завтрак. Располагается ресторан на 3-м этаже. Так, ребята, быстрый обзор завтрака. У меня китайский, это жареные дамплинги. То есть по-русски это просто жареные пельмешки с соевым соусом. А у Кирилла американский завтрак. Яйцо, бекон, тосты, немножко овощей. Собственно говоря, все. Плюс какао, кофе. С добрым утром! Начинаем наш день. В первой половине дня мы приехали к пещерам, которые называются Хинангданам. Сложное название. Вокруг пещер расположено очень много туристических палаток с различными товарами. Стоимость билета за вход 50 песо. Если вы хотите еще купаться, то дополнительно должны заплатить 75 песо. Сейчас мы прошли внутрь, заполнили свои данные, написали откуда мы, фамилия, имя, телефон. И будем потихоньку спускаться в пещеру. Я возьму другую камеру, потому что будет внутри очень-очень темно. После минуты нахождения в этой пещере очень хочется искупаться, потому что очень душно. На 1 квадратный метр слишком много людей, туристов. Но я знаю, что эта пещера очень популярная, особенно среди местных, которые считают, что вода здесь священная, и они хотят здесь искупаться. А Кирилл просто хочет искупаться, потому что ему стало душно, ну и во-вторых, потому что у нас один билет.
куплен с купанием. Хотя особо тут их никто не проверяет, и при желании могла бы даже я искупаться. Поделитесь своими впечатлениями об этой прохладной водичке. Нет, опыт, конечно, интересный, поплавать в пещере. Сверху еще капают струи воды и щебечут птички. Вот, но место интересное, сталактиты, сталагмиты со всех сторон. Вот, также пробивается свет с потолка. В общем, такое загадочное, интересное место, чуть ли не единственная такая достопримечательность. После выхода из пещер, помимо палаток с сувенирами, с какими-то футболками, есть еще много палаток, где делают шейки, различные соки, смузи. Вот в одну из них мы зашли, всего лишь 50 песо. Вы можете выбрать шейк, там и манго, и авокадо, банан, еще что-то, в общем, различные фрукты, и совсем-совсем недорого. Thank you. Сказали, что добавили только молока, без Не добавления. молоко, а сгущенка. Ну, это типа сгущенки, но она не сладкая у них. Здесь авокадо, манго, выглядит как фруктовое пюре. Ну и по вкусу, видимо, как пюре фруктовое. Да, но сладенькое, приятное в целом. После пещер направляемся на пляж, который так называется Панглау. Он ближе всего расположен к острову Бахоу. Но ехать до него отсюда совсем-совсем недолго. Пару минут. Заодно сегодня мы попали на какое-то торжество у местных жителей. Вот здесь они заняли беседочку, слушают музыку, поют в караоке, отдыхают, пьют, едят. Знаете, я сейчас читаю отзывы, и это очень прикольно. Во время нашего визита нас встретили несколько дружелюбных местных жителей, которые наслаждались своим караоке в небольшой хижине на пляже. За веселье в нашей команде Big Trip Walk отвечает у нас Кирилл. Пляж, возможно, не райский, и вообще сложно это место назвать пляжем. Очень много неубранных водорослей, лодки пришвартованные, собаки бродячие гуляют. Но местные песни в караоке порой, знаете ли, немножко даже вдохновляют. Ну а мы погнали на следующий пляж. Да, погнали. Возможно, он будет чуть-чуть более райский. По дороге заехали заправиться. Бензин здесь есть, значит, либо дизель, либо 91-й, либо 95-й. Для скутеров подходит 91-й. Цена от 60 до 65 песо за литр. Обычно мы заправляем на 200 песо, получается примерно 2/3 бака. Его можно кататься очень-очень долго. Не знаю, день или два, но смотря сколько вы едете. Следующая наша точка – это пляж Долхо. Мы на него пройдем через небольшую аллею. Здесь построены кафешки, ресторанчики, различные сувенирные магазинчики. Такой новый, нельзя это назвать торговым центром, но это небольшая аллея с кафешками и магазинчиками. Видно, что это сооружение новое, построено не так давно. Вот здесь располагаются сувенирные лавки, также много-много кафешек. Конечно, здесь цены чуть дороже, чем обычно, чем в среднем в городе Панглау. Но все равно очень красивое место. Есть второй этаж, мостик, можно подняться, но на втором этаже еще пока все пустые здания практически. Здесь есть лавка с мороженым от пчелиной фермы. Кстати, пчелиная ферма также находится в Панглау, мы туда не будем ездить, но мороженое попробуем. Я хочу попробовать со вкусом дуриана. Да, мороженое не пчелиное, но весьма любопытное. А сколько стоит, не знаешь? 80 за шарик. Пахнет дурианом. Можно взять рожочки было, можно стаканчики, цена не меняется. Да, но шарик совсем маленький. Ну, вкус дуриана хоть ощущается. Очень вкусный, попробуй. Как будто дуриан ешь. Это правда, и запах
и вкус, Угу. и даже такая консистенция, знаете, такая крема-брюле. Вот. Обалденное мороженое. Я еще хочу, да. Можете тоже стаканчик взять? Я думаю, Очень вкусно. нам лучше не стаканчик взять, а дуриан. На самом деле, мы часто, когда проезжаем фруктовые палатки, берем здесь дуриан. Стоимость начинается от 120 песо за килограмм. Вот, и мы прям берем дуриан и его кушаем достаточно часто. Любим этот фрукт. Если вы не пробовали, то советуем вам хотя бы попробовать. Ну, хотя бы мороженое. Ну, первое впечатление, пляж очень красивый. Такие райская водичка цвета, интересно. Понятное дело, что отлив, но все равно и людей не так много. И видно, что за пляжем ухаживают. Вдоль пляжа располагаются резорты. Нужно, конечно, внимательно относиться к тому, в какое время здесь прилив-отлив. Очень часто здесь отливы. Именно в то время, когда вы приезжаете, нужно пользоваться, наверное, приложением. Вот мы не посмотрели сегодня, приехали в отлив, но все равно место очень красивое, песочек беленький. Отдыхающих сейчас на пляже совсем нет. Возможно, дело в отливе, а возможно, здесь всегда так немноголюдно. Но мы вот расположились на Парео. Прям здесь его расстелили посередине. Да не, я думаю просто, что пляж не популярный, мало кто о нем знает. Это, во-первых. Во-вторых, здесь сильный получается отлива, что не очень комфортно купаться. Вот, и здесь не так много гестов, как находится на Алоне. На Алоне, конечно, больше и гестхаусов, и резортов, потому что они располагаются не только на побережье, а, скажем, наоборот, даже чуть дальше от побережья. Вот, а здесь наоборот, здесь прям вдоль пляжа располагается много отелей, но отдыхающих почему-то немного. Возможно, все днем куда-то уезжают как раз на время отлива. Образуются здесь насыпи, небольшие островки. Можно далеко-далеко-далеко гулять. Возможно, смотреть какой-то подводный мир, что-то здесь есть. Но водичка очень-очень прозрачная, лазурная. Я думаю, сейчас мы наденем резиновые тапочки, которые обязательно нужно использовать для купания. И чуть-чуть с вами здесь, если не искупаемся, то хотя бы прогуляемся. Год назад на этом пляже вообще ничего не было, он был не обустроен. Сейчас здесь прибираются, как мы видим. Ну, если бы не отлив, то было бы, конечно, все гораздо веселее и интереснее. Сейчас я решила немножко прогуляться. Кстати, надела не резиновые тапки, а взяла свои уже кроксы, которые мы приобрели в Сибу. Так, ну пока я никого не вижу. Каких-нибудь звезд, морских ежей. Начинаются водоросли. И никого. Друзья, никого нет. Ну, для купания, как видите, сейчас это вообще не самое лучшее время. Вода теплая. Но купаться невозможно, потому что мне даже не до пояса. Немножко прошлась дальше. У некоторых лодочек купаются местные, отдыхают. Также никого не встретила из морского мира, ни рыбок, ни звездочек. Так немножко гуляю, смотрю, встречается кое-где еще мусор, но я думаю, что его все-таки здесь прибирают, потому что видите, сколько здесь мест, в которые прибираются. Вид тропический, красивый, знаете, вокруг и пальмы, и лодочки вот эти. Но для купания все-таки лучше ехать на Алону. Причем я сначала ее раскритиковала, но теперь я понимаю, что действительно именно на Панглау это лучший пляж. Но вообще, если вот так вот оценивать полностью, то из Филиппин мы встречали вот прямо реально хорошие пляжи, получается, только на маленьких островах во время экскурсий. Вот, например, когда мы ездили с острова Бусуанга, Корон-Сити на лодке по островам, вот на Банана-Айленд был шикарный пляж. Его еще часто сравнивают с пляжем, который находится на Боракае, но на Боракае мы еще не были, поэтому сравниваем с тем, что есть. Вот там реально был очень хороший пляж. Здесь пока вот мы ничего подобного не встретили. В Моу-Боу тоже был пляж, очень средненький, но с хорошим подводным миром, там было интересно посноркать. Также мы знаем, что здесь на Панглау также есть специальный пляж, где сноркет. Там платный вход, раньше он был 200 песо, сейчас не знаем сколько, скорее всего он вырос в связи с тем, что сейчас свои праздники и цены как бы повышаются.
Поэтому мы решили, что снорклить мы здесь не будем, потому что, во-первых, у нас и так было достаточно снорклинга, а во-вторых, потому что и впереди у нас еще будет снорклинг. Мы в скором времени отправимся на остров Сикихор. Там, может быть, посмотрим. Ну, посмотрим, как получится тоже. Вот, из интересного, мы думали на Панглау остаться на месяц. Действительно, мы даже смотрели 4 варианта жилья, и где-то что-то нас не устраивало. Где-то был интернет просто полное дно, где-то вода там, знаете, не спускалась в душе. В общем, нам из этих 4 вариантов, которые мы смотрели, ничего не подошло. И мы решили поехать дальше. Плюс, когда еще сделали обзор пляжа, посмотрели, как они здесь выглядят, поняли, что это было правильным решением, потому что, откровенно, нет такого пляжа, от которого бы мы были просто в восторге. То есть, понятное дело, что мы не будем ездить каждый день на пляж, или мы такие прям морские, знаете, любители. Но все равно хочется, чтобы в наш выходной мы могли выехать на пляж, там расслабиться, отдохнуть. Поэтому будем еще смотреть острова, выбирать, где мы сможем остановиться подольше. Второй момент, из-за которого мы решили не останавливаться на Панглау, помимо не самых удачных вариантов жилья, хотя они в целом как бы нормальные. То есть там за 25 тысяч песо можно найти отличнейшие варианты, там и с горячей водой, и с работающим интернетом, не самым быстрым, так сказать. Еще здесь очень скудный выбор в магазинах. У меня не особо есть желание готовить здесь, потому что условия немножко все равно не те. Предполагаю, что будем что-то там покупать готовое, или что-то, я не знаю, может быть и готовить, но, знаете, так, на минималках, не чего-то такое изысканное, как я там дома делаю. Выбор очень скудный, цены, конечно же, гораздо выше, чем на острове Сибу, на островах Палаван. Поэтому решили, что не будем здесь оставаться в Панглау. Как-то немножко не поймали вайп этого острова. Вот, а так в целом здесь хорошо. То есть, есть Алона-Бич, на котором можно купаться. Есть вот это вот место для снорклинга платное. Есть 7-Eleven, минимальный набор продуктов есть. Так как у нас уже большой и богатый опыт путешествий, то, конечно, там, знаете, после Сейшельских островов, где были просто райские пляжи, здесь уже, по-другому все воспринимается. Вот, ждешь тоже чего-то такого великолепного, а великолепного не видишь. Здорово, как бы тепло, хорошо, пальмы вокруг, красота вокруг. Вот искупаться нельзя. Так немножко помочить ножки. Приехали мы во второй половине дня, уже ближе к вечеру, к закату, на пляж, который называется как? Момо-Бич. Момо-Бич. Ну что ж, еще один такой малопригодный для купания, для релакса. Хотя здесь уже водички больше, видимо, прилив начался. Поэтому... Самое время искупаться во второй половине дня. При желании можно искупаться, но мы сюда приехали, потому что здесь красивый закат. Не знаем, дождемся ли мы заката, но пока вот любуемся видами, которые здесь есть. Опять-таки местные заняли беседки. Там они предпочитают что-то праздновать и петь громко в караоке. Принц, иди забери у него микрофон. Ты лучше поешь. Для сегодняшнего ужина мы выбрали необычный ресторан, который называется Габара. Он был построен не так давно. Здесь можно выбрать и сесть за обычный столик, а можно расположиться в домике-юрте. Пока мы ждем наше основное блюдо, которое мы уже заказали, нам принесли напитки. Очень красивая подача. И вообще это место очень-очень красивое. Украшено все к Рождеству. Здесь елки, пальмы, кокосы, бананы, юрты. Все очень-очень-очень. Прям нам пока по атмосфере
безумно нравится. Это кафе располагается совсем недалеко от пляжа, который называется Дом. Я тоже пью вот свой напиточек. Он такой вкусный. Знаете, бывают арбузные смузи, они такие, знаете, либо водянистые, либо недостаточно сладкие, а здесь все идеально. Мы заказали два очень интересных блюда. Давайте все по порядку вам расскажу. Первое называется «La Cocida a la Vara». Вот такое вот испанское название. Что оно из себя представляет? Во-первых, это бульон. Запах похож, как будто, знаете, наш гороховый суп. Но здесь, с копченостями. Да, с копченостями. Здесь бобы, картошка, морковка, какая-то зелень. Нальем себе чуть-чуть. И также сейчас покажу, что мы делаем дальше. Дальше мы в этот супчик добавляем различные ингредиенты. Есть вот такие вот сосисочки небольшие, бекончик свиной, тоже добавляем в супчик. Дальше можно взять, ну вот еще какие-то сосисочки мы видим, тоже супчик. И ребрышки. Это, ой, от косточки отходит, представляете? Это у нас говяжий, видимо, да? Да. Говяжий. Это мы тоже можем отправить в бульон. В общем, получается такое блюдо, которое совмещает в себе и первое, и второе, но и на двоих человек рассчитанное. И как было написано в меню, что лучше всего его заказывать с паэльей. Представляете, мы заказали еще паэлью. Паэлья с морепродуктами. Здесь есть и креветки, и кальмары, и осьминожки. Также это все еще сдобрено и маслинками, лимончиком. Мидии, конечно же, есть. Но попробуем мы это чуть позже. Давайте пока вернемся к нашему супчику. И вот знаете еще, что самое интересное добавлю? Стоимость от этого блюда паэльи 370 песо. Я думаю, почему такая дорогая цена? Оказывается, оно прям на двоих идеально. Да, паэлья на двоих идеально. Впрочем, как и вот это вот блюдо, которое стоимость около 800 песо. Вот, и оно тоже великолепно. Ну, давайте попробуем наш бульончик. Это вот правда, вот, как, знаете, гороховый суп с копченостями, только он подается, скажем так, отдельно от копченостей. Вот. Но бульон очень насыщенный, очень. Вот давайте сразу попробуем здесь вот эту говядинку, которая от косточки отходит. Выглядит, конечно, потрясающе и очень-очень мягко. Очень нежное мясо, очень. Видно, что томленое или тушеное очень долго. Морковка. Кстати, морковка такая сладкая-сладкая. Удивительно. Колбаски. Колбаски великолепные. В общем, все пробуем. Бекончик вот нам здесь достался. Все ингредиенты великолепные. И горшочек здесь, ну, не маленький. То есть вы сможете не одну порцию супчика себе сделать, то есть, а здесь даже, наверное, 4 или 5 небольших плашечек вы сможете сделать. Вот. И только посмотрите на эти великолепные ребра. Ребра на косточке просто потрясающе выглядят. Надеюсь, вы тоже что-то сейчас кушаете, потому что смотреть на это практически невозможно. Ну, еще немножко давайте попробуем. Смотрите, у меня есть ароматы вокруг. У меня слюнки уже текут. Ну, это очень интересно. Насколько я понимаю, здесь как-то кухня ориентируется, да, на испанскую, какую-то итальянскую, такую, в общем, европейскую. Мы сюда приехали первые, примерно к 5:30. Сейчас Понедельник. Понедельник, да. Сейчас время 6 вечера. Вот юрточки, их здесь три юрты, то есть это такие отдельные домики. Они уже все заняты, и заняты уже несколько столиков. Поэтому рекомендуем сюда приезжать. Если не на выходных, то до 6 вечера. Если на выходных, то лучше бронировать, либо приезжать сюда днем. Я не знаю, ну просто как попасть сюда, в это просто чудесное место. Так, моя плошка уже пустая. А это значит, что пришло время пробовать следующее блюдо – паэлья. Итак, вот такая вот сковородочка. Небольшая, но на двоих. Вот, ну, просто, мне кажется, идеальный размер. Идеальный. Как я уже говорил, здесь креветочки, мидии, кальмары, осьминожки, какие-то еще морские гады. Есть лимончик. Давайте, можем даже взять вот немножко, да, как-то сдобрить лимончиком. Ну, чуть-чуть. И все это дело мы с вами попробуем.
Мне здесь безумно нравится, друзья. Ну просто настолько комфортная атмосфера, вы сидите как в отдельном домике. Людей вокруг немного, то есть никто никому не мешает. Удивительно, здесь прекрасное освещение, украшения, стоит вентилятор, вас обдувает. Ну, И очень быстрое обслуживание. да, быстро и очень приятно. Вот. На самом деле я небольшой любитель паэльи, но могу сказать, что это вкусно. Не знаю. Естественно, рис здесь с различными специями, соусами, тут и лучок и какие-то еще штучки. Рассыпчатый? Ну, более-менее, да, но его надо есть просто очень быстро. Кальмар. Ну что, съедобно, очень вкусно. Креветка. Итак, сейчас креветки будем пробовать. Очищенная, все кроме хвостика. Легко вытягивается. Да, очень вкусно, надо есть быстрее, потому что остывает. Звучит приятная рождественская музыка. Интересно смотреть на такой микс, знаете, вроде у тебя такая пляжная обстановка, а вроде бы рождественская. Да, но у нас достаточно часто получается так, что мы ездим в путешествие зимой, и именно попадаем на эти праздники на Рождество, на Новый год. В других странах к этому так ответственно подходят, все украшают, не только торговые центры, но еще и заходишь в каждый ресторан, а он очень красивый, новогодний. Ну, а вы украсьте наш выпуск своими новогодними лайками, своими комментариями, поэтому пишите, друзья, мы на все отвечаем. Задавайте любые вопросы про Филиппины, будем рады ответить. Всем до новых встреч, всем Всем пока!